Друзья, привет! Здесь все в этом прекрасном парке. Никита, Влад, Паша, Вика и их друзья. Мы находимся в пансионате Клязьма, ресторан «Панорама». У нас огромное количество гостей, и нам хотелось бы узнать у них, как они сюда добирались, что они чувствуют, да и вообще, какое у них сегодня настроение. Ну что, пойдем спросим? Пойдем, веди первых. Как вас зовут? Ой. Чериношкова. Вальдемара. Вальдемар, голосуйте за Вальдемара. Леопольд, кот Леопольд. Гурченко. Дженнифер Энистон. Это Табаков. Догилева. Русалочка. И Русал. На чью свадьбу вы сегодня приехали? Чук и Гек. Даже не знаю. Дармен Джульетта. Анджелина Джоли и Брэд Питт. Вера Брежнева и Дан Балан тоже самое. Чип и Дейл. Анджелина Джоли или Брэд Питт. Вика Паша. Вика Паша. А что они? Порно звезды, что ли? А что это они? А это не здесь? Да, записывают уже. А на чем вы добирались до пансионата? На метро. Мое родное. На каблуках. На оленях, конечно. На черепахе. На самокате. На ногах. Пешком. Босиком. На мотоцикле. На хасках. Пешком. На санях. На собаках. Как давно вы знаете Пашу и Вику? Сегодня встала утром, приехала. Да. Ну, вообще-то, наверное, с 18-го года, я так думаю. 7 лет. Да, 7 лет. Полгода. 2 года. Ну, 2 часа. Час 55. Он спал дольше просто. Че? Недель. Ой, очень много, я думаю. Скажите, как Паша и Вика ласково называют друг друга? Кошка. Вот. Собака. Чук и Гек. Эйзенштейн? Вика. Вика, да. Трудоголик. Собака. Маленькая пони. Пикачу. Как вы думаете, где молодожены проведут свой медовый месяц? Где? Где? У нас, в Москве. А где вы? Вообще в холодильнике, наверное. В Мариуполе. В шалаше. Здесь, в Альпах. Я считаю, там. В шалаше. И в шалаш. В горах. В лесу. В Москве. В машине у Сереги. Аляска. Где-то на море. По-любому. А что вы планируете подарить молодым на свадьбу? А может быть галлюцинацию какую-то, нет? Миллионы. Я не знаю. Велосипед. Шар земли. Сервиз. Деньги. Звезды. Землю. Ну, как минимум, хотя бы 100 тысяч рублей. Как вы думаете, какие песни сегодня ночью будут петь друг другу Паша и Вика? Пусть бегут неуклюже. Рюмка водки на столе. Ребята, давайте жить дружно. Мы желаем счастья вам. Всех сомнений. Пусть всегда будет солнце. Пусть бегут неуклюже пешеходы по лужам. Облакам, белогривые лошадки. Ночь, что за странная свобода, от заката до восхода. Он не знает эту песню просто. Пусть бегут неуклюжие пешеходы по лужам, а вода по асфальту рекой. Как вы думаете, какие звуки будут доноситься из спальни наших молодых? Оле. Горько! Нет, не так. Ого! Нет, не слышал. Не, я даже не помню. Танцуют все. Вместе покажем или по отдельности. Да здравствует мир, мать, труд. Гол, шайба. Ура! Нет, мир, труд, май. Ура! Что бы вы пожелали молодоженам в их счастливый день? Ну, это крепкой семьи, во-первых. Ну, благополучия, достатка, ну, любви, счастья, в принципе, и дочку Варвару, которую они хотят.
Счастье. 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 Любви, счастье, уважение, терпение. Молодым желаю всего хорошего, взаимопонимания, уважения, любви. Счастье, здоровье. Мир во всем мире. Ну что, счастье молодым. Внуков хочу. И желательно побольше. И мальчиков. На рыбалку, на охоту. Сергей!